Привет всем! Вы на канале Ирен Адлер. Иногда у меня бывают такие случаи, когда я подбираю украшения, но мне хочется поменять его роль. Например, красивая брошь, которая мне подходит, но я не могу ее приколоть. Или мне хочется, чтобы она была на месте кулона. Как это сделать? Э, И действительно, иногда мне удается что-то придумать, чтобы поменять эти роли. Вот о таких случаях я и хочу вам сегодня рассказать. Первое видео, возможно, вы уже видели на моем канале. Я делала отдельный ролик для этого. Он назывался «Как подвесить брошь на цепочку». И этот лайфхак я применяю, когда на мне какие-то кожаные куртки. Понятно, что на кожаную куртку брошь мы не можем прикрепить. Украшений на шее у меня очень мало, а кулонов практически нет. Поэтому я беру любую брошь из своей коллекции и цепочку. Для этого вы берете простую цепочку и вот так вот вешаете на нее брошь. Вот так вот будет брошь висеть. Если же вы хотите по-другому, чтобы висела брошь вот таким образом, то иглу можно продеть сквозь звенья цепи. Вот так. Но это только в том случае, когда вот вы продеваете сюда. И еще у меня звенья цепи маленькие, поэтому игла сюда не пролазит. Если же были бы звенья цепи большие, то я бы вот так вот продела иглу, и брошь моя висела бы вот таким образом. Вот так вот это у меня выглядит. Я повесила кулон на длинную цепочку, обернула ее 2 раза вокруг шеи. Все зависит от того, какой у вас вырез на одежде и какой длины вам нужна цепочка. Здесь мне подходит более короткий вариант, вот такой. Применение следующего лайфхака я немножко вам объясню. Я часто пользуюсь в подборе украшений следующим принципом. Чем проще одежда, тем ярче могут быть украшения. И чем ярче и сложнее одежда, тем проще должны быть украшения. У меня есть вот такое бархатное платье. Во-первых, бархат, сама ткань такая величественная. Во-вторых, у этого платья сверху вот такая вот вышивка кроше. В общем-то, все говорит о том, что это платье такое вот какое-то слишком вычурное. Поэтому к нему я подбираю простые украшения. Но в то же время мне хочется, чтобы эти украшения как-то выделялись. Но как выделяться, если из всего моего арсенала сюда подойдут только вот эти вот крошечные сережки-гвоздики и вот такой вот кулон из розового кварца. Украшение на шею сюда никакое не подойдет, потому что здесь достаточно и так все украшено. Ну а маленькие сережки такие особо для меня погоды не сделают. Поэтому я их соединяю вместе. Это просто надеть кулон на серьгу-гвоздик. Вот таким образом. Если вот этот бейл небольшой, то ее можно надеть перед ухом. Если же бейл большой, как у меня, то я надену в ухо сначала серьгу, а потом сзади мочки уха надену этот кулон и застегну вот таким образом. Ну и как я вам говорила, я на эту серьгу надену кулон сзади мочки уха. Вот тут. И застегну застежкой. Вот такие вот получились асимметричные серьги у меня в этом образе.
Единственное, что застежка на серьге-гвоздике должна быть больше, чем петля на кулоне. То есть, чтобы ваш кулон сзади просто не упал. На мой взгляд, это смотрится гораздо интереснее. Ну и асимметричные серьги мы помним сейчас, в общем-то, такой тренд популярен уже несколько лет. Возможно, кто-то посчитает это глупостью, кому-то это не пригодится, но именно этим лайфхаком я хотела показать, что стоя перед шкатулкой с украшениями, нужно немного пофантазировать. Если кажется, что к вашему образу ничего не подходит, что нужно сюда что-то опять покупать, то иногда нужно просто поразмыслить и дать волю своей фантазии. Третий лайфхак касается клипсов, особенно очень крупных, со стразами, с кристаллами в стиле 80-х. Они достаточно тяжелые, долго в них не походишь, и они очень сильно, бывает, давят на ухо. Поэтому использовать их можно в качестве дресс-клипов. Сейчас такие украшения уже не продаются, современных дресс-клипов не бывает, только винтажные. Но даже винтажные можно купить только по одному. А дресс-клипы это как раз... А клипсы это как раз парные дресс-клипы, что в те времена было очень часто, потому что их прикалывали либо в вырез платья, либо вот так вот их можно приколоть на лацканы жакета. Вот такое вот хорошее применение клипсам, если они у вас завалялись в шкатулке. Я надеюсь, что сегодняшнее видео будет для вас полезным, и вы расширите сферу применения своих украшений. На сегодня это все. Подписывайтесь на канал. До встречи в следующем видео.